Всем привет! Хочу поделиться тем, что как можно устранить вибрацию рулевой колонки на корейских автомобилях Hyundai, Kia, в принципе у всех, наверное, у которых стоит электроусилитель руля. Вот, в частности у меня, у жены i40. Раньше, когда еще, может, года полтора назад, у нее была вибрация в рулевой колонке. Первым делом, как мы все это знаем, мы лезем в подвеску, мы лезем, скорее всего, это, похожая вибрация на неровностях, как на стойке стабилизатора. Но они у нас целые. Вторым делом мы лезем в рулевую колонку, потому что это все-таки вибрация именно на рулевую колонку. Вот, смотрим на карданчики рулевого вала. Они у нас в ногах там располагаются. Вот, начинаем их щупать на неровности, когда проезжаем. Но это немножечко неудобно, там, сейчас на i40. Вот, но тем не менее дотянуться можно и прощупать эту вибрацию тоже можно. Первым делом, естественно, мы прощупали карданчики, на них идет вибрация. Ну что делать? Рулевую колонку в данный момент не будем разбирать, заказываем, значит, эти кардан рулевой, вот этот вот, значит, на всех известных агрегаторах. Он продается там за оригинал на тот момент, это 24 год, начало 24 года, по-моему, это было. Я его покупал за 7 рублей. Сейчас я не знаю, сколько он стоит. Вот. Значит, я его купил, бросил в багажник, валялся. Далее. В одном из форумов что-то провалился, куда-то покурил, там покурил, сям. И чуваки меняют, значит, в самом электродвигателе у нас идет шлицевые. Эти шлицевые, когда друг на друга одеваются, между ними идет демпферная такая звездочка. Дальше в видео я вставлю фрагменты, как я это все делал, как я менял, вот, что нужно было откручивать. В принципе, на видео это все понятно. Вот. Значит, эта звездочка на китайском известном сайте, она стоит вообще фигню. То есть там, она у меня обошлась там то ли в 80, то ли в 100 рублей, там что-то такое. Идет она там 3-4 недели, хрен бы с ним, заказал, короче говоря. Все это у меня валялось 1,5 года. Какой-то прекрасный момент сажусь за руль i40, куда-то мы ехали, и я ощущаю эту вибрацию не только на кочках, но и на дорожной поверхности, на прямой ровной дорожной поверхности. Думаю, ладно, пришло, видимо, время все-таки залезть туда и все это дело поменять. Так как я работаю в сервисе, мне это проще, это знакомее, вот, и я лезу, значит, меняю рулевой кардан, вибрация уходит частично, как мне на тот момент кажется. На самом деле никуда она не ушла, она так и осталась. Деньги на рулевой кардан были потрачены зря, потому что старый кардан, который стоял там, оригинальный, он в хорошем, прекрасном состоянии, он еще и проработал, хрен его знает сколько. Но так как куплена новая деталь, она была поменена, тем более оригинал тоже, вот, поменена, фиг бы с ним, выкинул на Авито, там что-то рубля за 1,5, за 2. Сейчас она, кстати, висит, так, там даже просмотров нету. То есть деталь нахрен не нужна никому. Вот. Так как вибрация не ушла, я лезу в рулевую колонку, разбираю ее, снимаю руль, пластик, фигастик, полностью механизм разбираю, вытаскиваю электродвигатель, раскручиваю его на 3 гайках. Потом я понимаю для себя, что я бы это все сделал без разбора. В принципе, не надо было бомбить бы перед. Вот, хрен с ним. Короче, все разбомбил, достаю вот этот вот двигатель, половину его, и вот, на видео дальше я буду вставлять. Действительно, не просто так я туда лез. То есть вот этот вот демпфер
демпферную звездочку, ее размолотило к чертовой матери. Вот. И, конечно, вот эта вот вибрация между собой шлицевая начала вот так вот гулять. И, собственно, отсюда и вибрация и шла. Вот. Короче, в итоге всего этого я всем хочу посоветовать, если у вас вибрации, если у вас установлен электроусилитель руля, не нужно тратиться на дорогущую какую-то деталь в виде карданного вала и так далее. Сразу покупайте этот демпфер и лезьте именно туда. У меня, как человек, который занимается автомобилями, у меня это заняло в районе, ну, грубо говоря, там туда-обратно 2 часа где-то примерно. Вот. Замена кардана у меня вышла где-то там 30 минут. Вот. Не имеющего какие-то навыки, ну, я думаю, что да, это получится со всеми осторожностями и так далее. Ну, часа 4. Ребят, потратьте это время, потому что реально советую, это пригодится. И не зря вы туда полезете. Так что дальше я вставлю в этот ролик фрагменты ремонта. Вы сами все увидите. Всем спасибо, так что примите это к сведению.